Я когда они ответили мне на вопрос. Ладно. А скажите, будь ласка, кого вы защищаете? Что вы защищаете? Мы защищаем свое право иметь свою церковь. Молиться там, где нам хочется. А как насчет того, что этот парк принадлежит все-таки громаде, и громада должна быть любого вероисповедания И, там как, находиться. У, у, у вас какие-то вопросы, да? Не Конечно, Просто, допустим, да. Ответим, да. да. Слушаем вас. объясните, пожалуйста. Вы знаете, что эта церковь строится без всяческих э, законных документов? Не, она строится со всеми документами. На сегодняшний день все документы осталось только утверждение Киеврады. Документы находятся там, поэтому все строится нормально, никаких документов, никаких нарушений закона здесь не существует. Можно представиться, кто вы? Меня можно, я Международный благотворительный фонд Центр доброчинности Лютес. Генеральный директор Людмила Запорожец очень хорошо будем знать, что Людмила Запорожец да. отстаивает Разумеется. незаконный Разумеется, храм да. и парковую зону, которая ну, да, должна принадлежать всем людям вне зависимости от вероисповеданий. И на этой территории был проект Киевсовета. Киевсовета был проект строительства социальных про проектов. Это и строительные, вернее, и спортивные майданчики. Напротив находится университет туризма, экономики и права, который тоже претендует на спортивные майданчики и так далее. Что касается этого храма, то вы знаете о том, что я лично свидетелем была, как с вашего храма выходить так называемого, культовой испоруды по-другому это назвать нельзя, потому что на религийной громада не было зарегистрировано ничего. И э, с этого территории... С этого терри... Я хочу озвучить, чтобы вы это слышали я все. Дела. Вы я защищаете знаю, я незаконный... Не Мало нет, того, нет, согласно законодательству, эта земля принадлежит территориальной громаде. Территориальной громады не было. Вы самочинно приняли такое решение. А с вам с этого... на, ваш, на вашу рутую. Бог выше, чем территориальная вы знаете, мы тоже Бога знаем. Бог сказал по закону идти. Поэтому и э, алкоголь, э, студенты в, алко, в состоянии алкоголя выходили на благовещение и на все другие. Я... Это Малый из ваших сект выходит в таком состоянии? Про, про какие секты вы говорите? А вы Которые вы поддерживаете? Не какие мы поддерживаем секты? Нет, вы пришли Почему на публичное нет? мероприятие, пожалуйста, открыто. Это кто вам такое сказал? Я христианка, такая же, как и вы. Антихристка, антихристка. Антихрист, да. Молиться, не давать интервью да. сатанистам. Они сегодня сами себе дают а она да. она сама Это сама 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 говорит священник. Это говорит священник. Все, понятно, все говорите, хорошо. То, в и и его все. Озвучьте, пожалуйста, это крупным и планом. И иди, иди. Значит, вы защищаете незаконные Строение это первое. Второе, это земля принадлежит территориальной громаде, которая должна решать судьбу с участием всех жильцов, которые там находятся. У вы меня... представляете, 19 человек. Что вы говорите? Но... У меня полторы тысячи подписей, Есть. которые подписывались у Владимира. Один. И мы их показывали еще в 2008 да. году. В 2008, 2008 году 2000... к ответственности за то, что вы ввели э, в оману э, державные органы, за то, что собирали подписи против повышения э, тарифов. На жилищные услуги, а потом сказали, что это против строительства травма. Предоставьте их сейчас. Такой манипуляции не было. Если это говорит священник, Дела, если такое говорит Дела, священник, если священник, мы можем то да, вы далеко пойдете. На вашем собрании. Это, это чистая Дай правда. Давай, давай, мы были его. на вашем собрании, вы манипулировали да, о том, что а кримина... да, какая-то справа да, открывалась. Да, да, я согласна да, закону, изучаю. Со мной работает юрист. Счастье, здоровье, благополучие. Спасибо. Счастье здоровья благополучия. Дай бог, что. Дальше, по вы не что вам помню, если вы не у вас есть интернет, пожалуйста, почитайте, не рас... не, не, о себе, о себе, о себе, о себе, вы не там не себя Боже увидите. Вы, отма... вы открещиваетесь от Духа Святого вот таким вот образом.